Мне хапахлы с чем? С брынзой. Чисто брынза или брынза зелень? Брынза зелень. Хорошо. Так, меня видно, Аня? Смотри. Тебя видно. А ребят? Ну, видите, наполовину. Ты бы еще с той стороны камеру поставил. В общем, пока мы ждем хапахлы, я сейчас вам расскажу, как избавиться от шумов, которые происходят во время съемок, если вдруг идет ветер. Вот такая камера. Витькин, Вить, будем использовать твою камеру, чтобы было наглядно. Аккуратно, я очень аккуратно держу. В камере здесь есть два микрофона. Один вот с этой стороны, вот этот, не знаю, не видно, а другой с этой. Их надо просто загородить поролоном. Поролон мы используем вот такой кусок, он где-то у меня тут был ролик. Мы купили валик, малярный валик. Да. Я думаю, что ты его сделал? Это малярный валик, обычный, просто стоит там 3 копейки в магазине. Отрезали вот от него кружочек такой и натянули сюда. Натягивается элементарно, очень просто. Так вот. Самое главное натянуть. Да. Ну а что тут натягивать? Очень крепко, хорошо держится. Вот так вот получается. Закрывает все эти микрофоны. Звук получается абсолютно другой. Ну сейчас поедем в машине, потестим. На ветру будем высовывать из окна. Так что, я думаю, это вообще замечательное решение. Не надо ничего клеить туда, ничего придумывать. Да, очень просто и... Да? Хороший совет. Отлично, Андрей. Супер. Надо запатентовать. Пользуйтесь. Я еще не запатентовал. Может, успеете. Валик. Ну что, разгонишь немного, да? Ну вот мы сели в машину потестить специально камеру. Решили. Сейчас она у нас с этим ободком из поролона. Давай, пробуем. Да. Но 70 километров в час видно? 90. 90 уже. Я не знаю, слышно меня или нет. Потом проедем. Так. И давайте теперь. Ну да. Теперь снимем это колечко и попробуем. Лучше, не лучше. Ну сейчас посмотрим. Да. Сейчас-то еще непонятно. Ну вот такая разница.